Я а здесь живу давно, на первом этаже рядом. Зашел в спальню и сильный взрыв. Ну, смотрю, тревоги не было, посмотрел на телефоне, до 10, чисто все. Думал, подстанция, смотрю, дым какой-то там. Я оделся, вышел, посмотрел. Машина припаркованная соседа возле гаража. И людей много, сразу видел обломки. Он сидит, сосед помогает ему дверь открывать. Сейчас две заблокированы. Ну, и приехала скорая. Мне вот жена это позвонила и сказала, что у нас что-то произошло. Думали прилет. Mm -hmm. А оказался это подрыв машины. Mm -hmm. Очень хороший молодой пацан, добрый. Слава Богу, что при нем не было ребенка. Он каждый день ходит с детем.